Вот окрестности замка Кашель. С 4 по 7 век здесь правили короли и собирались основные умственные и духовные силы Ирландии. Вот, все, что осталось. А это аббатство. Вот этому кресту крест 1200 какого-то года. Замок Кашел, или же скала Святого Патрика. Святой Патрик – это покровитель Ирландии. Он знаменит тем, что именно здесь, в Кашеле, в V веке принял христианство. Еще одно из его известнейших деяний – это обращение всех ирландских змей в камни. В самом деле змей на острове нет. Но это вовсе не заслуга святого Патрика. Просто эта часть суши отделилась от материка раньше, чем растаял ледник, и пресмыкающиеся просто не смогли туда перебраться. Есть еще одна легенда о том, что святой Патрик, перед тем, как обратить местного владыку в христианство, изгнал из местных гор сатану. Дьявол сопротивлялся и откусил кусок скалы, но при этом сломал себе зубы. Сам замок был построен в XII веке. Тогда же это место становится резиденцией епископов. Но в XVII веке английские войска Кромвеля разграбили и сожгли Кашел. Тогда погибло около 3000 жителей. И с тех пор это место воспринимается ирландцами как символ жестокости англичан и стойкости духа самих ирландцев. Что вы все посмотрели? Ну так, нет, там надо еще выйти, наверх надо еще подняться. Ну, наверх поднимемся. Причем наверх похоже лестница, как поднимались. Да, то есть мы фактически все уже видели. Мы в Кашельском замке. В Кашельском замке. В Кашельке. В каком-то 15-м, как это, 17-м веке. 17 веке. А, значит, этот крест здесь был до того? Ну да, нет, может быть, здесь на этом месте уже что-то было до этого, мы так не знаем. Ich habe noch nicht. Крест был, очевидно, на этом месте. Hört an, nur. Какие рожицы на этих. Ja. А сейчас надо спросить. Люди-то умные книжки читают, а мы как дураки. Вот мы и наверху. What works for me is that there's more sandy and to keep the gate closed inside. But then keep it naturally closed then. Ja, ja. Ah. So.
sorry. Алин, Что? давай скончаем. Давай Еще одни названия. Открывается меч, понятно, нет. Я думала, смотрела. Ну вот, это Это аппарат полный. неф Не пристроен. знаю, или в самом деле, может, завтра мы будем в течение 2 дня, может, отдать, чтобы сделали фотографии или нет. Жалко потом стираться, мало ли что. Да, жалко стирать, надо. Я через компьютер это. Надо посмотреть, может, что еще там этого с кубика стереть. Ну что ты с кубика не сфотографируешь, что ли, больше? Будет отдельно, что еще может. Не, надо где-то посмотреть, может, сам специализированный магазин будет. Коренные ирландцы. Да, и не надо. Вы о чем? О потолке. А, о потолке это еще. Ты думала быть как Нет. ангела? О потолке тоже не особо. Ну, у нас, значит, будет лучше. В смысле, для этого дома может все нормально, а для нашего дома? Ну, не для нашего, для дачи. Не, ну я понимаю. Рыбацкая хижина. В смысле, вам? Ну, где-нибудь. Разделим. Такой был. Вот, последний взгляд на замок Кашель на горе.
двигаемся к месту нашей третьему месту нашей 4-й ночевки. Да, вот то гончие, то корова. Смотрят так. Цирковыми, да, ужасно. Пробка по-ирландски. Цирковыми у них. Кошмар. Бедным Бедно, они даже не идут с трудом. цирковым хромают. Это пастух. Так и поедем. С коровьей скоростью. Вася также у нас на работу. Борика 3 на Вася работу. бежал за коровой. Смотри, Да. как это бежит, уж прижал. Бедные, на дойку, наверное, их ведут. Чё ж они бедные, нагулялись на поле. Далеко не выглядит, как неплохо цветет. Неплохо видели погоду, да? Эх,